Женька. Ти знаєш як часто ми тут п'ємо домашнє молоко? Думаю не часто. Аж ніяк. І оце тепер, оце тепер ти нам бомбу привіз. Уповільненої дії. мою голову, а как и, и всех, как всех Это российский канал вам это сказал? Я да? я, вот, я не А вы теперь, вы теперь пос, подумайте вообще, как, вот вы все с разных других областей, а вы теперь представьте, как нам, дончанам, да, вот нам, жителям Донецкой области. и Вы ж не приедете интегрировать ко мне дончанина или горловчанина, это все упадет нам на голову опять. И нам надо хоть какие-то маленькие шаги навстречу этим территориям зимним. Значит, тогда потребно сегодня по першу чергу называть речи своим именам. Так, так пусть они их назовут Нет. в конце концов. А то теперь три года было, а то теперь у нас уже идет не а то, они уже не знают, как это назвать. Ну так це А там вы лишь боятся назвать. Так я вам еще называю. Мы не воюем на... с дончанами и с горловчанами. Это люди, которые там живут, я вам не дай бог вот эту всю эту жизнь вам показать. Понятно, что есть часть людей, которые устроилась, пристроилась к режиму и все остальное, но основная масса людей, она просто страдает. Это я вам говорю, я, хотя я с первой позиции, вот с первого дня, я приехала из Москвы забирать сюда свою маму, чтобы увезти отсюда. И осталась здесь. Я все бросила там, что у меня было. Для того, чтобы помогать, чтобы Украина здесь была, чтобы и, и вот это вот отношение к дончанам, как их вообще с самого начала поливали по всем телеканалам, я просто вот у нас многие волонтерские направления, группы, образовались вот на пике вот этого вот протеста, которое к ним вот предъявляло общество украинское. Доказывать, что мы, извините меня, тут не ослы, не козлы, непонятно кто. Значит, тогда нужно эту вину назвать справедливым именем. Российско-украинская война и оккупационная Это вы, пожалуйста, предложение да. к, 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 к Турчинову. Мы были военные, которые приезжали и к нам говорили, господи, как вы тут бедно живете. Мы говорит, считали, что Донецкие живут всего вот так и на Мерседесах ездят. А тут оказывается хатка на две комнаты, и мы сидим, это самое, считаем, что нам крупно повезло. Поэтому тут много, знаете, вот мы когда обсуждаем сейчас вот, проблему войны и все остальное, у нас огромный пласт проблем внутри украинских. И она вот именно связана с вот этими штампами, которые нам навязала вот эти телеканалы, которые частные, каждым партиям принадлежат. И в результате что мы получили? Но, то есть, еще ю... великая проблема, что да. у нас не никогда это, это просто мы набываем опыт такого э, э, мы державы. Да, я хочу не хочу сказать, если, если, мы, не если мы ездим в западную Украину, да, покататься на лыжах, там погулять по Львову, все остальное, они сюда никто никогда не приезжал, они тут толком ничего не видели. И вот эти вот одна баба Казала явилась вот этим главным информационным полем, которое начали рассказывать, кто-то когда-то тут был в командировке на шахту приезжал. Понятно, что шахтный поселок в Луганской области, которая считается, ну я просто знаю всю Украину, потому что я в меру своей работы ездила по всем областям, я знаю абсолютно каждую область. У меня сотрудники там работали, я региональным директором была по страховой компании, поэтому это, я эту, всю эту историю знаю. Конечно, Луганская область одна из самых бедных у нас была. И вот эта проблема границы, она стояла всегда. Любой человек, который приходил и открывал рот по поводу того, что нужно значит, заняться кордоном, его увольняли через месяц, потому что все жили на контрабанде. на контрабанде. И это был основной источник дохода всех властей, которые возглавляли Луганскую область. Если были проблемы, на которые мы не могли повлиять, да, то есть мы не можем влиять на командование России, на их войска и все остальное. Мы можем влиять хотя бы то, что мы наход... находясь в государстве, можем решать вопросы людей, которые живут в этом государстве. Вот в этом надо объединять свои силы, вот это вот и есть наша главная задача. Вот. И тут мы, я думаю, что мы солидарны все вместе. Салфетки влажные. Влажные салфетки. Там после на порядку, вода тут там не А, водовозка їздить ага. справді день. Привозить ага. воду. А, а. ще що? Наша водовозка туди е, Харчі є, е, сказали. Е. Е. Господарюють. Одежає. Е. Одежа Вистачає. Да. Е, забезпечення може там, жилети, так, таке. Що потрібно? Броніки все є, розгрузки є. Розгрузки теж видають. Да. Ага. Ти вже не перший рік, я вже третій. рік. Ну я розумію. Мені просто цікаво, нам сказали, що ви сюди заступили 128-го. Я ще свого часу до вас приїжджав у 2014 році під Дебальцем. Да, да. А чер... я під станицю до вас приїжджав. Я з 15 року. Я ще ну, в станиці ви були, так? Да? Я одводив хлопців у станиці. Як були ага. в Біловодську. А, як в Біловодську? Ні, скажіть, будь ласка, по інструментах, може, що для бліндажів все з собою привезли? Ну то вже командир позвонить, Не, то у уже. Да, Тоді дивіться, передайте ласка, зіткнути. Якщо щось треба, буде необхідно, то ми, е, нам потрібен деякий час, щоб це зібрати. А потім приїдемо привезти. Хорошенько. Все, дякую вам. Слава Україні. Ми знаходимося в даний момент, Донецька область, Бахмутський район, село Зайцева, а країна. Ну, села Зайцева, окраина, Бахмутка называется. Здесь находится у нас филиал Висково-Цивильной Администрации и гуманитарный штаб. Там, где мы выдаем жителям поселка гуманитарную помощь. Сюда приезжают волонтеры, международные волонтеры, Красный крест, человек в беде. нужда это у нас свет вода и моющие средства так как у нас нет воды вода в колодцах была раньше сейчас она ушла наполовину и вода очень жесткая мыло обыкновенное мыло сворачивается от воды а, че, и снуете, кис поступания воды привозят воду чи нет? Воду привозят два раза в неделю на данный момент по 5 кубов. Это вторник 5 кубов и четверг 5 кубов. Возят воду человек в беде. Это на какую на количество населения? Это 230 человек плюс дети, 250. Угу. А э, скажите, пожалуйста, можете рассказать трошки про вашу, про саму будильню, что там у вас находится? Ну, у нас находится <клес> генератор, там, где мы заряжаем жителям поселка э, фонари и телефоны три раза на неделю. Ну и, и, все, и списки, списки людей. А еще с какими потребами люди до вас вертаются? Э, ну, больше я скажу, хочу сказать, э, взять справку у Веселкина. Это керевник військово-цивильной администрации, который находится на Майорске. Я езжу туда, беру справки, привожу людям. Те, которые люди могут сами ехать туда своим ходом, они добираются сами. А те люди, которые у нас есть лежачие и похилого веку, больше 80 лет и под 90, Тим, допомагаємо. Ми знаємо, що тут недалеко проходить передова. Як часто потрапляли під, устріли, під обстріли сусідні населені пункти і цей. Ну, у нас ми кожен день під этими обстрілами, в залежності від їхнього настроєння. можуть обстріли начаться в будь-який момент и днем, и ночью. Бывало такое, что ми спрятались в підвали. Сиділи в підвалах. Нещодавно мені стало відомо, що на 8 березня теж потрапила міна да, чи якийсь снаряд. E, з 7 на 8 марта і з 8 на 9 у нас був сильний обстріл і розбило 15 будинків по вулиці Базанова. Це так привітали російські окуп... окупаційні війська no. нашу територію, да? 26 марта У нас погибла целая семья, муж с женой. Попали под обстрел. Две 120-е мины. Прямое попадание в дом. А эти будинки находятся здесь то с військовых частин или просто в населенном а раньше... пункте? А раньше стояла здесь воинская часть по улице Базановой, которую обстреляли 8 марта. Но после того военные ушли. Угу. І э, все одно э, ці ділянки потрапляють від обстрілів? Так. Да. Зрозуміло. Тобто тут э, військових нема фактично? Нету. Він фаль, такий, нема. Він не Фарік, а то таке прізвище в ньому таке. А я писал. вам червоно-чорний прапор повісив там повісив. О, а у нас нема, у нас а один, я... а Камдів не віддає, у нас в кімнаті висить. Каже, <реку> <реку> я не віддав. Я кажу, ну так, хлопці, повіситься, я дам. Я, я, я дам два. Не дам і все. Ось тут висить. Я как рассказал историю про он, он из он Мало кто знает. Да, я же раз рассказал, что это такое. Ляльки-мотанки дівчата роблять для того, щоб вони оберігали це оберіги для українських військових. Я б хотів обійняти гітару та зіграти по струнах душі. Шкода, ще не загоїлись рани. Думка тішить, що ми не чужі. Не чужі ми своїй Україні. Ми волю її до кінця. Хай там что-то, -та, душею ми сильні, бо любовь зігріває сердца. Щораз... До нового учебного года нам нужна помощь такого плана. Компьютеров у нас не хватает. Mm -hmm. У нас маленький компьютерный кабинет, там четыре компьютера, и из них два не в рабочем состоянии, поэтому очень хотелось бы, если кто-то нам поможет. И вторая проблема самая большая. У нас нет питьевой воды на территории mm -hmm. школы и вообще села. Вот. Мы половину дела сделали. Мы выкопали сами себе колодец. Угу. А вот если бы поставить очистной фильтр, угу. у нас бы была питьевая вода. Вот. А э, заверталось до миссиях, которые шел, Ну как всегда, рассмотрят, ну когда рассмотрят. Ага. Они, правда, нам и так помогают. Вот окна, двери поменяли. Но в данный момент хотелось бы, если б... еще кто-то. Ну да, чтобы долучились да, до этого да, процессу. Да, да, и были бы очень рады. А как вообще ситуация складывается, там, обстрелы сюда не долетают? Ну, в данный момент не сюда не долетают. Вот раньше было, сейчас mm -hmm. более-менее. Ну и в связи с перемирием, как бы, затих. Заратиха. Да, на, надолго, это, ну, я да. знаю туда, где светит солнце, куда волочат ноги, там, где родные круче, там, где нет широкий, где на слезах и в муках родилась душа, где царица сожгла сечь, там, где стали нам внушал, что мы не нация, что мы рабы империи, и как бы нас... Это еще есть, стак вот. А что, э, ты когда это... Когда по сети ви тоже показывали, то помнишь, это ж? А, а то это когда, два месяца тому, да? Да не, не два месяца, когда, когда это было? Меньше месяца. Да, около месяца. Да. Это еще манюнька еще. Уже мусором забрался. Да, да. Уже мусором закидывали. По восьмому здесь вот куча детей просто, ага. просто немерено. Там остановка, то есть конечно, получается, маршрутки. То есть, если бы там было бы это на полчаса, то есть позже, то бы ну, а они Получается, хватает. они специально с рамку стреляли, когда много детей ну думать можно все что угодно а там хер его знает короче. ну получается так да то есть сейчас тут воронка а вот больница вот это место которое понял да, разбомбили то есть они уже на расстрелили уже то есть вот по ней. от панельных здесь панель короче вот а вот сюда вот во двор здесь воронка короче с, вот с этой стороны вот еще видишь куски то есть вот это а зла, среди земной корысти, среди ворома счастья, сотворенных бед, среди убитых чувств, среди забытых и. Сань, что с этим блиндержем трапалось? Э, был обстрел, попадание было вот примерно вот сюда, вот 82-й мины. Ага. То есть все как бы начало только возгораться. То есть все повыскакивали там. То есть кто uh -huh. что, куда успел? Кто, кто в чем был, короче, вот так uh -huh. понял. Потому что здесь куча у нас и, и мухи, короче, и так далее. Понимаешь, как бы, ну. Ну, здоровье жизнь. Да. жизнь дороги, ведь и, да, да, все было. То есть сгорело. вот у меня был такой тут пока, это вот мне выдали недавно. Uh -huh. От него то есть один, один кусок железяки остался. А як давно это было? Это было 5 апреля. Ага. 5 апреля. А... Документы все погорело, все А все я вещи. так вещи. сталося, что цей блиндаж сразу загорелся. Потому что то есть, здесь как бы стена, то есть все же дерево. Ага. Дерево, то есть там всякие пластмасски и так далее. То есть какой-то ну, там Когда 82-й, понимаешь, как бы ну, вот угу. 82-й мало загорается. Но ну, секрет все какой-то. кому, кому, как он там... Кумулятивный старень. Вот, вот, да, вот. Угу. Я зрозумію. А кто будував цей бліндаж? Російські оккупанты. Ага. Це росіяни, його тут буквально будували, наші да, заняли да, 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 ці вот їхні, їхні Видишь, куда? Земля, понял. Вот это при попадании взрывается, а вот это, то есть бронебойная, то есть она уже пробивает броню. Mm -hmm. Это ваше. Mm -hmm. Добрый день. если у меня такая штучка, понял? Был такой <музык> маленький. <музык> Коли російські окупаційні війська погано себе поводять, їх лікує. Лікар Сашко. Да. Знайомий, конечно. вас. що ви, ну, вот вот я розказал, вот, ага. то есть я вот здесь стояв, вот видишь, дерево слов. Танк влупив, понял? То есть воно там дальше, он кусок дуба, вон, если тебе видно, вот так от. Значить вони знають ваші позиції, що вони ляпнули. Хочеш прикол тебе розкажу. Свіжачок, тогава услышал. Передали соседей, заняли посадку. А вот можно чуть -чуть? да, они, да. На, они напротив нас. Добрый, добрый. Помнишь? Ага. Работаешь. вот, смотри, по этих пор. Вот это посадка. Ага. Вот, по этим пора. Мы сейчас не стреляем. Они полностью заняли. Дерево повало на это, Санек? Это был танчик. Танчик работал. Ага. Она. А как это Як Как произошло? То есть стоял вот я то есть, угу. как, то есть на своем боевом посту. То есть и тихо, тихо было, то есть вообще вот как сейчас. И тут не изучать, то есть бах, трах, то есть тут ветки полетело, это дерево упало, вот это дерево, то есть он там чесал, короче. И потом только был выход. Угу. То есть он танк, то есть когда танк стреляет, то есть снаряд опережает. Сначала то есть попадание, а потом идет уже взрыв, уже, то есть выхлоп уже от танка уже идет уже. То есть от него то есть, ну, спрятаться, то есть не успеваешь. Швидкич, швидки, швидки, э, швидки, э, снаряды за звук. Да, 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 да. Ну, это Дальше какого-то, то есть, либо авторитет, ну какого-то крючка там. Ага. То есть, когда вот тут все начиналось, то есть он там пытался это со слухом, то есть все говорят, что -то пытался сдариться с местными, э, ну, с сепарами. С оккупационными да, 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 совершенно верно. То есть, чтобы его то есть, дачу то есть, не трогали. То есть он там заплатил там, несколько миллионов гривен, то есть взятку им дал. Uh -huh. То есть и в тот же самый день, то есть его дачу, то есть дома, то есть его разбомбили. <administrationiller> ага, то есть они слова не Да, да, да. Понятно. Вот, где белые мешочки, он там видно, где глина. То есть они оттуда нас кошмарили так, я теперь дать не могу, то есть с днями. То есть вот с помощью там ребят, то есть мы их отодвинили, то есть мы разобрались на позицию. Вообще красавчики. То есть они сейчас отошли оттуда. То есть бывает оттуда. Леха, есть... ты тут живешь? Нет, это этот самый сейчас. Схемы. Откопал. Я понял. Леха в апартаментах живет, да, Леха? <реш> так, а вот, смотрите, поведомление, которое пришло. Написано, режим у Киева конец, переходи на сторону Новороссии. Пока еще живой. На сторону Новороссии, пока еще живой. Наведь крапки не, не, не ставлять. Будь ласка, как вас зовут? Иван зовут. Иван, из с З города Харькова. Э, Скажите, э, будь ласка, как вы опинилися тут на війні? В 2014 году я работал в патрульной службе милиции, тогда в Харькове. И как раз вот тогда начали события так бурно развиваться. Там. В Харькове, уже на Донбассе, Крыму уже отошел. Начали формироваться Добробаты, так Вот в апреле 2014 года я тогда попал в Добробат. Он тогда подчинялся в милиции. Uh -huh. Это был батальон Слобожанчина. Вот таким образом, как бы я попал в батальон. Вообще, в это движение добровольческое. Mm -hmm. И mm -hmm. позитивно несу здесь а Почему так стало, что вы приняли решение пить самым беспосредним в батальон Слобожанчина? Да ну, не было именно конкретно, что батальон Слобожанчина. Просто надо было... Вы не защищать Да, да, да. Ну как, вы не И при том еще, что я служил в армии, давал присягу на верность украинскому народу. В милицию устраивался, также давал присягу наверное, верность украинскому народу. То есть, я давал присягу, для меня это не пустые слова, и я по своим морально, так сказать, этическим нормам, мышлению принял решение, что я должен пойти защищать наше государство. Как сейчас складываются стороны. Здесь, тут, на фронте, да? Ну как, Бывает тяжело, но в принципе ситуация контролируемая. Боевые задачи вожки ставлять. Все, все, выполнены. Все выполнены. В принципе, как бы для, для нас, для нашей армии, как бы нету таких задач, которые бы в принципе не могли выполнить. Все задачи выполнены. Тут вопрос как бы от приказа зависит. Как семья, ты Конечно, конечно. Скажіть, будь ласка, які може побажання є чи е, думки, які б хотіли поділитися? Ну що, головне не падати духом, не вірить, бороться. Побідатися однозначно, буде по за нами. Ми все одно побідімо. Поділіться, будь ласка, тими враженнями, які відбувалися в 2014 році, коли ви тільки зайшли в Донецьку область. Самое такое впечатление первое сложилось, насколько были промытые мозги у местного населения в отношении того, что вот мы заехали, мы все разговаривали на русском языке. Для них это было большим удивлением, что как это так, вы же ну, бандерации, вы же должны на украинском, вы разговариваете на русском, как это так? Мы объясняем, что у нас нет такого, какие то конфликтов из-за этого, там, в том же Харькове, там, или в других каких-то городах. То есть людей по языковому признаку никто не преследует. А, как это так? И же говорю, такой вот еще момент, что в на пункте в одном приход, вот батюшка с матушкой, они ходили по местным прихожанам, пропагандировали, говорили то, что, мол, если вы не придете на митинг в поддержку ДНР, вы будете все гореть в аду. Вот насколько вот даже и церковь это коснулась, и, именно, и, как это коснулось, очень глубоко и просто. Выходит, что церковь брала активно, активную участь в том, чтобы всаживать эту информацию. Да, да, и, так то... это получается. Весь киевский патриархат был либо уничтожен, либо изгнан с территории Донецкой области, а остался здесь только московский патриархат. А как известно, московский весь патриархат руководится ФСБ и всеми остальными спецслужбами Российской Федерации. И они проводили агитацию. агитацию, пропаганду. Я думаю, я уверен, что это не за один день было сделано, это все равно была подготовка к этому, ну, все потихоньку и шло. А как сейчас реагируют люди, например, тут, в Красногорске? Все, нормально, в принципе, как бы да, таких, конкретно... Нет, все равно есть люди, которые вот именно их и мозг до сих пор не может осознать то, что их обстреливает ДНР, российские вот эти оккупационные силы, они... Українська армія, вони до сьогодні можуть этого понять. Хоча уже этому підходять і все, таких людей все менше і менше й менше, менше, менше. Але дивіться, сьогодні ми проїхали деякими місцями Красноморівки, бачили дуже велику кількість воронок від мін і від градів. І явно видно по траєкторії, що вони прилетіли з боку російських окупаційних військ. Де вже людям не зрозуміло, що це звідти. Ну вони не хочуть за що зайшли вірити. Mm -hmm. А э, как вы думаете, что еще влияет на их несвидомость тут, что они все верят, там и не могут изменить свою точку зрения на реальные вещи? Ну к большому сожалению здесь транслируются каналы из того же так называемого ДНР. Mm -hmm. Российские каналы транслируются, то есть, а украинских каналов в принципе очень мало ага. и не получают люди достоверную информацию о а происшествии. То есть получается только с одной стороны они видят картину. Они включили, посмотрели. А посмотрели там рассказали, что опять ЗСУ обстреляла Красногоровку. А хотя сами они, сами недавно была обстреляна школа, недавно была обстреляна Борис, по Очень сильно. И пошкоджено, так, да, не бачивается. Ясно. Скажіть, будь ласка, яким чином на вашу думку можна в цій війні перемогти? Які е, речі потрібно зараз державі, українцям, взагалі всьому народу робити для того, щоб е, повернути свої землі і здобути перемогу в російсько-українській війні? Ну, на вашу думку, як офіцера? Я думаю, сплатіться, Максимально сплатіться вокруг етап, провести нормальну інформаційну... подготовку для населения того же оккупированного Донецка, Луганска, вот этих всех территорий, чтобы люди верили в украинской власти, они верили той же России, тем же самозванцам, там всем ДНР, СЛНР, как бы и, соответственно, поддерживали. Если не будет поддержки населения, то они уйдут. Просто их же само население поддерживает там. Вот в чем вопрос. То же, то же самое произошло с Мариуполем. Почему там не остались эти негодяи? Потому что население не поддержало их в Мариуполе тогда. Они тогда и вышли максимально. Так же самое, если это произойдет в Донецке, если люди поверят в украинскую власть, в украинский народ, в, наши, в нашу телесность, оккупанты оттуда уйдут. Им просто смысла не будет там оставаться. Добре, зрозуміло. Дякуємо вам за вашу позицію. Низький укрін від всіх українців так. за те, що ви нас захищаєте. Дякую вам спасибо, що ви приїжджаєте і забуваєте за нас. І дуже було цікаво. Дякуємо.